Всем привет, друзья! С вами Яна, я рада приветствовать вас на своем канале. И сегодня я хочу показать вам бюджетное, но очень эффективное средство от кашля, которое меня лечили в детстве, и я теперь лечу свою дочь. Будет интересно, поэтому продолжайте смотреть. Друзья, советую вам подписаться на мой канал. Ведь каждый день на нем выходят интересные и полезные ролики для красоты и здоровья. Не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы получать уведомления о выходе нового ролика. Ну а теперь перейдем к рецепту. Он подойдет от деток от 3 лет и для взрослых. Для приготовления нам понадобится черная редька, специальная глубокая тарелочка, мед, нож и столовая ложка. Многие, наверное, знают этот рецепт. Если вы его узнали, обязательно напишите мне в комментариях. Итак, дно нам нужно сделать так, чтобы оно было стойкое. Если нужно, подрезать эту часть. Я уже подрезала. Немножко укорачиваю хвостик, чтобы он нам не мешал. И срезаю как крышечкой верхнюю часть редьки. Вот таким вот образом. И теперь ножом буду вырезать серединку аккуратненько, чтобы сделать углубление, такую чашечку своеобразную. Мне на вкус это средство очень нравится, потому что я позитивно отношусь к редьке, мне она нравилась с детства. Моей дочке оно не очень нравится, но терпимо, можно заставить выпить. Ей 8 лет, и мы кашель очень быстро вылечили, буквально за несколько дней. Ну, у всех по-разному, зависит от формы кашля. И понятно, что не забывайте обращаться к врачу. Это такие народные способы, которые в детстве нам помогали, поэтому я с вами и делюсь. Но поход к врачу никто не отменял. Вот так будет достаточно вполне. Тут должны быть пошире бортики такие. И теперь мы ставим на тарелочку. Редька может стекать, когда будет пускать сок, поэтому удобнее пользоваться глубокой. И я наполняю ее медом. Беру где-то столовую ложку, можно чуть больше. У меня мед разнотравье. Натуральный, домашний. У многих могут возникать аллергия на мед, поэтому лучше от такого тогда рецепта отказаться и попробовать что-то другое. Учитывайте эти нюансы. Пить такое средство необходимо 3 раза в день по 1-2 столовых ложек. Вот так я заполнила. И теперь накрываю крышечкой. Таким вот образом. Естественно, перед употреблением, если вы только что сделали, необходимо подождать где-то часик, чтобы редька отдала свой сок. Это средство поможет вам избавиться от сильного сухого кашля, также будет способствовать хорошему отхаркиванию. Если вам понравился этот рецепт, вы его узнали, тогда поставьте лайк. Обязательно напишите в комментариях, пробовали ли вы такой рецепт в детстве, либо где-то слышали о нем, мне будет очень интересно. Подписывайтесь на мой канал, если еще не подписаны. Также я советую вам подписаться на мой инстаграм, там вас ждут интересные посты по психологии и саморазвитию. Всем желаю здоровья, красоты и большого количества энергии. С вами была Яна, всем пока-пока, до новых встреч!